Игнатий Портреньев. Привет, кот. После просмотра твоих видео про деградацию анимации и скудность идей в тоталварах складывается впечатление, будто бы жадные и криворукие разработчики в погоне за прибылью убивают серию. Но опираясь на твое видео про самую недооцененную игру серии, нужно сказать несколько слов в их защиту. Ведь именно оценки сообщества повлияло на приоритеты разработчиков. Атила была сделана качественно, появилась куча новых механик, осады, битвы вышли на новый уровень. Игра стала более глубокой и интересной. И как же это оценила комьюнити, которая дальше своего носа ничего не видит? Какой смысл делать игру разнообразной со стратегической точки зрения, если сообщество требует больше отрядов, больше фракций, больше эпичности, чем тактики? Если количество ценится больше, чем качество, если людям интереснее играть в экшон, чем в стратегию. Понятно, что если бы Атилу оценили как очень интересную игру с большим количеством механик и так далее, то Warhammer без морских сражений и с убогими осадами выглядел бы попросту тупо. Поэтому нет смысла винить во всем ЦА. Проблема в людях. Итак, у тебя сложилось впечатление, что жадные криворукие разработчики в погоне за прибылью убивают серию. Именно такое впечатление я и хотел передать, это абсолютная правда. В видео по Атиле я объяснил, что основными ошибками компании Creative Assembly были именно маркетинговые, рекламные решения. Ну и плохая оптимизация, конечно, что было бы поправимо, как поправили Рим 2 в свое время. Но вот убогое продвижение и неготовность самой игры к какому-либо продвижению убила весь интерес у покупателей. Атила выходила как отдельная игра за полную цену через 2 года после критикуемого всеми подряд Рима 2. Люди не верили, что Атила будет хорошей. Люди не верили, что это отдельная игра, а не DLC по цене полноценной игры. Время для выхода игры было максимально неудачное. Маркетинговые и рекламные отделы не справились с работой. Сообществу не объяснили, что это за игра, чем она хороша, насколько была проделана работа над ошибками и зачем вообще эта игра, если есть Рим 2. Да, конечно, игра еще и была недружелюбна к новичкам. Да, у Атилы вдобавок ко всему еще и высокий порог вхождения, что добавляло негативного сарафанного радио после старта продаж. И кто в этом виноват? Скажешь, люди, которые, твоими словами, дальше своего носа не видят? Или таки компания, которая не постаралась продать свою игру? Может, стоило привлечь грамотных игроков, ютуберов, историков? Может, стоит придумать что-то еще, помимо выпуска синематографических роликов с дебильной режиссурой, которые все уже делают 20 лет? Сейчас, в наши годы, игроки в Total War сильно помолодели. Произошло это в основном благодаря Warhammer. Да, я снова буду ругать Warhammer, и ничего вы с этим не сделаете. Пока вас не лишат значка и не бросят в тюрьму. Понятно? Меня трогать нельзя. Те взрослые, которые раньше никогда не играли в Total War, присоединились к сообществу. Также в основном благодаря Warhammer. И это единственный положительный момент от того, что Warhammer вообще появился в серии Total War. Так вот, именно у этой новой аудитории проблемы с пониманием, что такое качественный Total War. Они ослеплены цветной мишурой, которую им предлагает фэнтезийный мир. Для этих людей действительно не нужно делать качественно. Они всегда найдут оправдание, пожалеют разработчиков, скажут им спасибо за любую халтуру в рамках любимой ими вселенной. Ты спрашиваешь, какой смысл делать игру хорошей, если и так схавают? Ты говоришь, проблема в людях. Значит ли это, что аудитории нужно кормить говном с лопаты? Просто потому, что так проще. Значит ли это, что аудиторию не нужно развивать и не нужно предлагать любителям стратегических и военных симуляторов новые горизонты качества? Ведь сейчас так легко текут рекой денежки. Будет ли так всегда? Нет. Большая часть старой аудитории уже ненавидит Warhammer за то, что он сделал с серией. За то, как теперь выглядят новые игры типа Трои и Троецарствия. Часть молодой аудитории наестся рефлекторными извержениями цветной мозаики и повзрослеет. Часть старых фанатов вселенной Вархаммера наконец потребует качества. Прогресс значительно ускорится, если выйдут другие симуляторы сражений в реальном времени с глобальной стратегической картой. Известно, что как минимум 2 конкурентные игры уже в разработке. И что же получается?
Warhammer и близко не будет иметь той реиграбельности, как, например, Medieval 2. В то же время сам Medieval 2 становится все старее и старее. Если новый Warhammer 3 и следующие за ним игры будут того же качества, а они скорее всего такими же убогими и будут, то это и есть та самая смерть серии. Через 2-3 игры доверие аудитории окончательно упадет, и сообщество просто не будет покупать игры в достаточном количестве для получения прибыли или хотя бы отбития затрат. Получается, что успех Warhammer, благодаря которому ЦА сейчас гребут деньги со слепых фанатов вселенной, станет для компании могилой. Можно, конечно, надеяться, что сейчас ЦА как возьмутся и как сделают хорошую синхронизированную анимацию, морские битвы, интересные осады и штурмы. Вы в это верите? Я нет. Итого, резюмируя вышесказанное, именно компания убивает серию. Вместо того, чтобы развивать игры и через это развитие развивать и потребителя игр, выращивать благодарного игрока, учить игроков любить стратегии, ценить аутентичную симуляцию военного дела, ЦА паразитирует на животных инстинктах. Именно животные инстинкты заставляют неискушенного игрока жадно пожирать глазами неведомую зеленую херню, изучать волшебных зверюшек и восторгаться взрывами магической мишуры. Вся эта цветная херобора выходит на первый план, а аутентичность боевых действий, реальную физику, законы Ньютона, например, да хотя бы отображение попаданий в синхронной анимации, на это все просто забили. Ты скажешь, что развить игрока нельзя? Ты по-прежнему считаешь, что люди виноваты сами, что их кормят говном с лопаты? Я посмею заметить, что я кое-что понимаю в том, как открыть для людей Total War со всех сторон. Как показать действительно замечательные задумки и удачные решения. Как похвалить разработчиков за хорошую работу. Мои постоянные зрители не дадут соврать. И это действительно благодарное занятие. Даже мой микроскопический канал подвигнул многих людей на покупку игр от ЦА. Нетрудно представить, что было бы, если бы ЦА сами занялись правильным продвижением своих действительно хороших игр. Занялись бы этим, начиная с разработки и заканчивая вдумчивой рекламой, когда оба этих процесса идут рука об руку, а не как сейчас, как лебедь, рак и щука. Действительно, к чему утруждаться, если деньги с говноедов текут рекой? Можно расслабиться и наслаждаться жизнью. В результате такой варварской политики при создании игр сменилась команда разработчиков. Теперь почти никто из ЦА не знает, как по-настоящему делать хороший Total War. Вместо того, чтобы совершенствовать и развивать лучшие наработки физики и анимации лучших игр Total War, разработчики упражняются в сокращении трудозатратного геймплея и пытаются угнаться за уходящим пароходом, прикручивая ненужные механики, громоздкий пользовательский интерфейс и другой контент фейковой значимости. Что будет дальше? В тот день, когда разноцветная мишура приестся, даже самым неприхотливым говноедом компания умрет.